царя Нужен голову тебе, проще говоря Лига Плак, неудачи позабудь Лига Плак, ваше будущее путь Лига Плак, получи заряд здоровья Перше в Одесі. Система швидкої автодопомоги Ніпіль. Оперативний шиномонтаж за викликом. А також евакуація автомобіля та усі види техдопомоги в дорозі. Цілодобово. Ніпіль. Швидка допомога для вашого авто. 734-34-34. Здравствуйте, дорогие любители футбола. В эфире программа Ліга Флаг. Уже вторую неделю болельщики следят за объединенным турниром между Россией и Украиной. Игры именитых клубов, безусловно, вызывают большой интерес. Но и в нашей лиге кипят не меньшие страсти. О матчах четвертого тура Кубка Лиги наш сегодняшний репортаж. Смотрим В группе А зрелищный матч состоялся между клумбой и экспрессмедом. Начало матча было за клумбой. Уже на второй минуте бордовые решили показать сопернику, кто в доме хозяин. Сильный удар Андрея Капков вполне мог закончиться голом в девятку, но достичь цели мячу помешала штанга. Неудачная попытка открыть счет только придала клумбе дополнительного задора, и хозяева снова пошли в атаку. Бордовые старались зажать экспрессмет на их половине поля, но уже пятая минута показала, что опасные выпады в этой встрече стоит ждать с обеих сторон. Антон Малахов ловко прошел практически через все поле, но реализовать точный удар футболисту все же не удалось. Обменявшись опасными ударами, соперники заиграли на равных. Хорошие моменты были по обе стороны площадки, и все же первым распечатать ворота удалось гостям. На 13-й минуте в разрез между двумя защитниками гол в дальний угол забил Антон Малахов. Клумба постаралась не медлить с ответом и пару минут спустя провела опасную контратаку. Но после удара Александра Дерека мяч попал в перекладину. Клумба продолжала наседать на ворота «Экспресс-Меда», но как хозяева не старались, сломать грамотную оборону белых было непросто. На 24-й минуте игрок-хозяев Михаил Сахаренко отдал пас Александру Станкевичу, но выход один на один с «Ротарем» результата не принес. Проходит всего минута, и у Клумбы вновь появился шанс улучшить свои позиции. После нарушения со стороны «Экспресс-Меда» пробивать пенальти вышел Александр Дерев, после сильного удара которого мяч попал прямо в цель. За счетом 1-1 команды ушли на перерыв. Во втором тайме клумба выглядела агрессивнее, но игра у бордовых не шла. Многие моменты хозяева просто не смогли использовать, совершая ошибки даже на выгодных для удара позициях. Экспресс-мед выглядел собранней и удачливей. На 34-й минуте белые осуществили результативную вылазку к поворотам соперника и прибавили в свой актив второй мяч. Гол своей команде принес Павел Тритяк. На 38-й минуте снова забивает экспресс-мет. Павел Третяк дал точный пас Артуру Шмотолохе, завершившему удар. Счет в игре становится 1-3. Принимающая сторона тут же пошла в контратаку, но удар Александра Станкевича парировал голкипер-гостей. В надежде отыграться клумба выпустила на поле пятого игрока. На 40-й минуте у бордовых появился практически стопроцентный момент для взятия ворот. Но Александр Станкевич не смог замкнуть передачу у Михаила Захаренко. Окончание встречи прошло при интенсивном штурме принимающей стороны, но экспресс-мед надежно оборонялся, защищая свои ворота. Забить гол Клумбе удалось лишь на последней минуте встречи. Финальную точку в игре поставил точный удар Михаила Захаренко. Со счетом 2-3 победу в напряженном матче завоевал экспресс-мед. Сегодняшний матч был очень интересный, мы на него настраивались, для нас клумба всегда принципиальный соперник. У них были да, ротации в составе, для нас было тяжело с ними играть, но, скажем так, дисциплина в обороне и реализация в атаке, собственно, сделали основной вклад в победу на сегодняшний день. Мы планировали несколько... Мы, во-первых, дозаявили вратаря, что, можно сказать, и ключевую роль на Вот хорошо парень сыграл, и в общем, в целом вся команда э -э хотим на этой ноте продолжить и есть амбиции на этот кубок хотим занять, выступить максимум, скажем так, результативно. Время покажет, надо тренироваться. В ПБ состоялась встреча между Локлайном и Шустов. Игра между соперниками выдалась динамичной и напряженной. Как в первом, так и во втором тайме в избытке было борьбы, острых моментов, интересных комбинаций и, конечно, азарта. Счет мог быть открыт уже на третьей минуте встречи. Александр Вершинин мощно ударил по мячу, но голкипер синих Олег Димов сумел отстоять свои ворота. Опасность, возникшая уже на стартовых минутах, заставила Шустов пересмотреть свою игру. Атаки гостей резко обострились, и на пятой минуте у Шустова появился неплохой момент для взятия ворот соперника. Прорвать оборону Лаклайна попытался Александр Калмацуй, но цепкая реакция Андрея Баблуани оставила счет нулевым. Обменявшись опасными атаками, в начале тайма оба соперника продолжили сыпать острыми моментами, но с реализацией противникам явно не везло. На 18-й минуте белые предприняли настоящий штурм ворот Шустова. Александр Вершинил был близок к тому, чтобы забить гол, но мяч угодил в штангу. Не проходит и двух минут, как Лаклайн вновь ринулся в атаку, но вместо гола заработал шестой фол. Пробивать пенальти вышел Владимир Щербаков, но Андрей Баблуани вновь оказался на высоте. Проходит буквально несколько секунд, как в сторону белых судья назначил пенальти. На этот раз удар гостей в исполнении Евгения Самиска оказался удачным. 0-1 в пользу Шустова. Лаклайн тут же постарался ответить контратакой, но быстрые действия шустовцев позволили команде перехватить мяч. И реализовав выход 2 в 1, синие увеличили разрыв в счете до двух мячей. Автором гола стал Олег Войников. Пропустив два гола, белые сплотились и на последних минутах тайма дважды поразили ворота противника. На 23-й минуте гол в ближний угол ворот гостей забил Виталий Базан. Не проходит и двух минут, как в сетке гостей оказался второй мяч. Обрезав атаку соперника, дальний пас получил Евгений Гостик, личное мастерство которого уравновесило счет в игре. С паритетным счетом 2-2, команды ушли на перерыв. Во втором тайме игра накалилась до предела. Соперники вели борьбу за каждый сантиметр поля, быстро действуя в атаке и ловко в обороне. Несмотря на это, счет во второй половине встречи размочили лишь к концу тайма. На 40-й минуте слаженная командная игра Шустова привела к Сергея Урсуленко. И чаша весов склонилась в сторону гостей. Пропустив гол, белые кинулись в контратаку. Но прорвать оборону соперника принимающей стороне не удалось. Для восстановления сил Лаклайн решил взять тайм-аут и, пересмотрев тактику игры, выпустил на поле пятого полевого. Но продуктивно разыграть численное преимущество белым не удалось. И на 47-й минуте в воротах хозяев оказался четвертый мяч. Обыграв вратаря, мяч в пустые ворота белых забил Сергей Урсуленко. Лаклайн отметался несколько секунд спустя. В результате контратаки мяч в сетку противника отправил Дмитрий Закора. Счет в игре становится 3-4. Практически каждая атака соперников становилась результативной. Не проходит и минуты, как вновь удачно атакует Шустов. Гол в дальний угол забил Александр Калмацуй. Еще минута и снова гол. На этот раз пустые ворота соперника поразил Владимир Щербаков. Счет в игре становится 3-6. По-прежнему лидирует Шустов. Лаклайн бился до последнего. И на 49-й минуте четвертый мяч в актив команды добавил Александр Вершинин. Но для отыгрыша времени уже не оставалось. Со счетом 4-6 победу в матче одержала команда Шустов. Ну что, сразу по игре эмоции переполняют. Игра была очень хорошая. Я думаю, что все получили удовольствие. Оба соперника были равны. Нам немножко сегодня повезло. Наш соперник тоже очень сильная команда, тем приятнее выигрыш. Поэтому, что хочется сказать по игре. Всем спасибо, всем молодцы, большое благодарность. Жалко, что травмировался наш вратарь. Олегу Димову побыстрее выздороветь. Все, удачи. Турнира ветеранов на поле встретились Черное море 45 и ОСВ. Начало матча прошло в равной борьбе. Атаки хозяев сменялись активными контратакующими действиями гостей. Оба соперника старались создавать острые моменты, с той лишь разницей, что с реализацией голов ОСВ получалось получше. Гости выгодно использовали свои контратаки и благодаря скорости и хорошей сыгранности сумели открыть счет уже на третьей минуте матча. После дальнего паса от вратаря гол забил Руслан Жалоба. Пропустив мяч, принимающая сторона принялась интенсивнее прессинговать противника. Но до опасных ударов у синих доходило нечасто. У СВ, напротив, хоть атаковали и реже, но в завершающих действиях были точнее. На седьмой минуте, обрезав атаку Черного моря, Андрей Коваленко вышел один на один с голкипером и оформил второй гол. На этот результативный выпад черноморцы ответили острой контратакой, чуть было не закончившейся голом в исполнении Владимира Заярного. Но вратарь ОСВ оказался быстрее. В остром желании отыграться к скорости игроки Черного моря добавили и резкости. Такая неосторожная игра на 15-й минуте привела к пенальти, результативно исполненному Андреем Коваленко. 0-3 в пользу ОСВ. Принимающая сторона не оставляла своих попыток отквитаться. И 16-я минута, наконец, становится для синих голевой. После прострельной передачи Романа Смирнова мяч в дальний угол ворот зеленых отправил Владимир Саярный счет в игре становится 1-3. Результативная атака хозяев сменилась острыми контратакующими действиями зеленых и очередным взятием ворот на 17-й минуте встречи. Автором гола стал Роман Жалоба. До конца тайма забитых голов больше не было. С прежним счетом 1-4 команды ушли на перерыв. Второй тайм выдался еще более напряженным. Со свистком арбитра «Черное море» кинулись в бой. И, стоит отметить, доставили немало хлопот голкиперу соперника. Уже на 15-й секунде у хозяев появился хороший шанс отыграться, но после удара Романа Смирнова мяч угодил в штангу. Но при всем желании принимающей стороны забить, первое слово вновь было за гостями. На 24-й минуте счет во второй половине встречи открыл футболист гостей Виталий Гадулян. Счет в игре становится 1-5. Но этот удар ОСВ «Черное море» безнаказанным не оставили. На 25-й минуте оборона «Зеленых» дала трещину. Дальний угол ворот ОСВ поразил Эдуард Пескун. Найдя брешь в воротах соперника, синие постарались использовать это по максимуму. И с разницей в три минуты оформили в адрес зеленых еще два гола. На 26-й минуте результативный удар исполнил Валерий Чмиль, а на 29-й под острым углом ворота противника поразил Роман Смирнов. Молниеносные атаки и точность их исполнения позволила принимающей стороне сократить разницу в счете до минимальной. И у Черного моря появились все шансы переломить ход игры. Но и ОСВ выпускать победу из рук были не намерены. Зеленые сплотились в обороне и просто не давали синим развить преимущество. Не забывая при этом про контратаки, одна из которых принесла гол на 33-й минуте матча. Красиво перебросив мяч через вратаря, гол забил Виталий Гадулян. Счет в игре становится 4-6. Последние минуты прошли в эмоциональной борьбе. Черное море по-прежнему не теряли надежды забить. Но прорвать оборонительные редуты ОСВ до конца встречи им все же не удалось. Со счетом 4-6 победу в матче одержала команда ОСБ. Мы сегодня играли очень хорошим соперником. Шанс он нам не дал, но мы просто поймали на контратаках их и на больше нам повезло и забили на больше два мяча. Спасибо сопернику за их терпение, что мы у них выиграли. Мы будем стараться занять более высокие места, чем мы сейчас занимаем на данный момент. На этом мы завершаем наш обзор и прощаемся с вами до следующей недели. Любите футбол и играйте в футбол.